Да, это он, iPad Pro. Я наконец-то купила это чудо, а все из-за расхваленного Procreate. Его так нахваливают все и везде. Может быть, действительно это та покупка, о которой никогда не пожалеешь? Ну, что уж тут рассматривать коробку и ее дизайн, приступим скорее к содержимому. Первым нас встречает сам планшет в защитной пленке. Не сказала бы, что он прям увесистый, мне кажется, самое то для того, чтобы он оставался мобильным и была возможность брать его всюду с собой. Дальше идут всякие бумажки, никому не нужные инструкции и аж 2 наклейки с яблоком. Не знаю, куда их лепить, они слишком огромные, но спасибо. И заканчивается комплектация проводом и зарядным устройством. Для вилки нужен переходник, так как она американская, так что придется его докупить. Мне в комплект положили какой-то стрёмный переходник, мало того, что он не подходит, так еще и выглядит так, будто кого-то уже током шибанул. Но это уже вопросы не к Apple, а к магазину, в котором я покупала планшет. Следующим открываем Apple Pencil, и его, естественно, нужно докупать отдельно. Вообще удивительно, что с планшетом в комплекте была зарядка, а то они любят устраивать своеобразный конструктор «собери сам». Стоит яблочная волшебная палочка около 4500 гривен. Дорого, как за кусок пластика, ну, а что поделать. Коннектится он к планшету очень просто. Нужно примагнитить его к верхней части планшета со включенным Bluetooth, и все, стилус готов к работе. Следующий ответственный шаг – это купить Procreate. Цена его составляет $16, но учитывайте, что вы платите за него один раз, и дальше не нужно будет платить за него каждый год или месяц, в отличие от того же Photoshop. В первое время было безумно непривычно, я чувствовала себя бибизяной, особенно после нескольких лет рисования на досточке. Нужно было привыкнуть, найти еще подходящие кисти, которыми было бы удобно работать. В теории можно кисти с фотошопа добавлять в Procreate, но у меня не получилось, возможно, с файлом беда, нужно будет еще раз попробовать. Из предложенных программой кистей мне полюбился карандаш 6B, камыш и сухие чернила. Дополнительно я скачала еще 3 кисточки на просторах интернета. Раз уж мы заговорили о кистях, не могу не упомянуть чувствительность стилуса и самих кистей к наклону пера. Это максимально круто имитирует рисование на бумаге. Поначалу это немного мешало, но со временем ты наловчишься, и это станет очень крутой фичей. Но, конечно, при желании все можно отключить. Также я не заметила абсолютно никакой задержки между стилусом и линией, как это часто бывает. Куда ткнул, там сразу появился штрих. Это очень круто. Смотря кучу обзоров перед покупкой, я часто слышала о том, что стилус кажется слишком тонким, слишком неудобным после стилусов от графических планшетов. Лично я дискомфорта совершенно не ощутила, хотя был момент, когда я случайно при рисовании ногтем немного выкрутила наконечник, но это, наверное, из-за того, что я слишком низко беру карандаши. Apple Pencil нужно заряжать, но я бы не сказала, что это прям огромный минус. Заряжается он быстро, а хватает его надолго. Планшет я купила из-за его мобильности. Это полноценный девайс без привязки к сторонним по типу компьютера. Его можно брать с собой в кафе, в парк, в гости, куда угодно. Стоял выбор между 11 дюймами и 12,9. Для домашнего использования без выноса на улицу я бы взяла 12,9. Но учитывая, что в моих планах было таскать iPad с собой, мой выбор пал на 11. Он поменьше и весит, соответственно, тоже меньше. Если для домашнего использования мне будет нужен большой экран, я лучше возьму хороший экранник. Да и, кстати, для мобильного гейминга удобнее будет 11, особенно если девайс постоянно нужно держать в руках. Поскольку iPad это полноценное устройство, камера тут тоже есть. Можно с легкостью нафоткать себе референсов и тут же закинуть их на холст. Люблю функцию с плавающим окном.
можно включить себе кинчик или видос на ютубе и смотреть, пока рисуешь. Кстати, обладатели YouTube премиума могут даже не пытаться открыть это окно через приложение. Его можно включить только в Safari, и я не понимаю, в чем прикол, это кажется странным. Но, кстати, в Safari можно открыть это же окно в YouTube даже без премиума. Что касается Procreate, могу отметить несколько функций, которые мне понравились. Первое – это возможность создавать свою палитру из фотографий. Второе – автоматическая запись спидпейнта и возможность тут же залить его в TikTok или куда-либо еще. Третье – окошко референса. Это возможность открыть нужное фото в плавающем окне или смотреть на холст целиком, пока рисуешь маленькие детали. Хочу раскрыть вам страшную тайну. На самом деле я купила iPad для съемки сериалов Тока Бока. Шучу. А может и нет.